Подцепили вирус и одолел кашель? Не знаете, чем его остановить? С этим травяным чаем вы быстро распрощаетесь с изнуряющим кашлем, и всякая хворь будет обходить вас стороной. Доказано практикой. И имя этого растения – исоп или ладаник священный. Это незаслуженно забытое эффективное средство от разных проблем. Исоп обладает противовирусными, антибактериальными и противогрибковыми свойствами. Есть также и противопаразитарный эффект. Подробнее об этом чудо-растении рассказала в описании под видео. Не забудьте на меня подписаться.